Hey guys, с вами Эрика, и это дайджест. 5 самых нашумевших новостей недели. И среди них одна является фейковой. Какая именно, пишите в комментарии. А мы начнем с первой. Наш старый друг Иосиф Пригожин наконец-то отвлекся от продюсирования русских караоке-звезд и принялся высказывать свою весомую точку зрения насчет группы Little Big и их контенте. Стартуем с цитаты великого продюсера по поводу выпуска клипа Duration Cancellation. Тут все просто. Люди малообразованные переехали в США, самое миролюбивое государство в мире, и пытаются рассказывать про пацифизм через свои ролики, в то время как, не побоюсь этого слова, Запад занимается геноцидом нашего народа. Стоило бы лишить их всех гражданства и забыть, как страшный сон. Цитата. Сейчас бы стыдиться пацифизма и, имея свои корни, говорить о геноциде, стрёмно не разбираться в таких терминах. В официальном инстаграм-аккаунте группы появился кадр, на котором солистка Софья Таюрская держит фотографию Иосифа Пригожина, сопровождающей подписью: «У меня стоит на коленях тот, кто призывает лишить нас гражданства. Я знаю очень большой маленький секрет. Рассказать? Раунд!» Рэпер Моргенштерн проводит свой досуг вместе с бывшей супругой Диларой. Бывших возлюбленных и любимчиков поколения Z заметили в Чехии. Сообщается, что музыкант, тут спорный момент, с блогершей вместе прогуливались по городу. Возможно, полигамные помыслы Алишера закончились, и он вернулся в здравый ум. В последнее время Дилара публиковала в соцсетях откровенные фото в белье, однообразно, не правда ли? Позже она выложила пост в одежде. «Девочки, он наконец-то понял, кого потерял. Снова можно постить фотографии в одежде», — написала она. Произойдет ли воссоединение двух творцов интеллектуалов и сможет ли мир наконец функционировать дальше? Актер Павел Прилучный опубликовал в Инстаграм видеоролик, на котором он гуляет вместе с детьми и двумя собаками на поводке. На кадрах видно, как один из псов рванулся вперед, однако актеру удалось держать его на поводке. После этого звезда мажора без какой-либо видимой причины пнул вторую собаку, что вызвало резонанс со стороны фанатов и просто пользователей социальной сети. Жалко, конечно, что вместо собаки был не Прилучный, мажорик-то наш. Адушкина рассказала о том, что за все 3 года отношений с Семеном у них никогда не было интимной близости. По ее словам, главная причина – страх. После Никиты Златоуста, конечно, вряд ли найдется парень более раскрепощенный. Бойфренд Меган Фокс Колсон Бейкер показал себя настоящим бунтарем на концерте в Нью-Йорке. Во время выступления в Мэдисон Сквер Гарден Колсон едва не набросился с кулаками на одного из техников, а следом разбил на сцене гитару. На автопати концерта певец снова искал, чтобы разбить дребезги. На этот раз клуб упал на бокал, который Колсон разбил о собственное лицо. Это все на сегодня. С вами был Дайджест и Эрика. Ищите меня во всех соцсетях под этим ником. А сейчас, дорогие мои, продолжаем играть в сектор.